Глава 53. Запечатать любой ценой. Мы начали подготовку. Джирайя достал чернила и кисть. «Ты еще не забыл те основы, которым я и Минато тебя обучали?» «Надеюсь, что нет». «Тогда рисуй в точности, как тебе укажут. Я пока сконцентрирую чакру. После нашей тренировки я слегка истощился, а на печать потребуется много энергии». Минато называл символы и место их расположения. Я усиленно вспоминал все усвоенные уроки, стараясь как можно тщательнее вырисовывать знаки на полу вокруг Оками. Любое отхождение и печать попросту не будет работать, поэтому у меня нет права на ошибку. Закончив приготовление вместе с учителем Минато, я стал рисовать символы уже на теле Оками. Ситуация осложнялась тем, что требовалась наша кровь, которую не так удобно рисовать. Но и этот этап подошел к концу. «Прости, что пришлось взвалить на тебя такую ношу, Обита», – тихо проговорил учитель. «Хоть Джирайя-сенсей говорит, что это важная часть обучения, я бы не хотел, чтобы подобный опыт становился угрозой для твоей жизни». Сенсей, я много раз бывал в ситуациях, когда жизнь висела на волоске от гибели. Понимаю, в нас вы всегда будете видеть тех детей, что когда-то попали в вашу команду, но благодаря вашему примеру никогда не сдавались. Теперь мы намного сильнее и готовы встречать трудности лицом к лицу. Минато тепло улыбнулся. Да, я давно это понял. Я вырастил прекрасных учеников и поэтому больше всего боюсь их потерять. Однако твои слова вселяют уверенность, что вы сможете защитить не только себя, но и других. Как всегда добрый и заботливый. Этот человек и вправду готов отдать свою жизнь ради того, что любит всем сердцем. Его сила исходит не только из техник, сколько от души, связи со всеми, кто ему дорог. Именно это чувство не дает Минато-сенсею сдаться даже в самые тяжелые минуты. «Я готов, пора приступать», – прервал нас Джирайя, вставая с пола. Мы встали вокруг стола. Хоть я и храбрился, но с подобным сталкиваюсь впервые даже за вторую жизнь. Страх перед неизведанным всегда страшит человека. Это наш инстинкт, то, что мы контролировать не в силах. «Обита», – спокойно сказал Саннин. «Сейчас начинается заключительный этап сегодняшней тренировки. Будь внимателен». «Внимателен к чему, сенсей?» «Ты поймешь. Я нутром чувствую, что от этого будет зависеть исход. Используй весь свой потенциал здесь и сейчас, как при нашем сражении. Хорошо? Понял?» «Есть». Слова Джирайя звучали расплывчато, но я прекрасно понял, что он имеет в виду. Прикрыв глаза, я активировал Шаринган. «Начинай, Минато! Нужно ослабить зло внутри этой печати. После этого я укреплю ее, чтобы затормозить разрушение и укрепить звенья». «Понял, приступаю». Руки Минато-сенсея быстро начали складывать печати. Кролик, змея, лошадь, коза, птица, тигр, кролик, змея, лошадь, коза, птица, тигр, кролик, змея, лошадь, коза, птица, тигр, крыса. Даже мои глаза едва успевали за этой невероятной скоростью. «Печать подавления зла!» Письмена с пола, словно змеи, извиваясь, поползли ко столу. Спустя миг они уже объединились с символами на теле. Двигаясь к центру печати, оставалось совсем немного, как вдруг из замка вырвалась резкая вспышка красного света. Нас на секунду ослепило. Послышался голос. Нет. Хор голосов. Они соединялись, перекликались друг с другом, из-за чего речь была непонятной и неразборчивой. «Что за черт?» – воскликнул Джирайя, прикрывая лицо рукой. «Печать! Она реагирует на вмешательство!» – прокричал в ответ Минато, удерживая вытянутую руку за запястье. Движение техники сенсея замедлилось и даже стало отступать. Из печати вырывался горячий воздух, который вихрем распространялся по комнате. Нас стало отталкивать от тела. «Голоса! Вы их не слышите?» – прокричал я. «Нет, только это мерзкое жужжание!» – ответил мне Джирайя, борясь с вихрем. Я опешил. Кажется, они действительно ничего не слышат. Сопротивляясь давлению этой энергии, я медленно двинулся назад к столу. «Ты должен быть моим!» – прозвучал хрипящий голос. «Твоя душа моя! Как ты смог украсть ее, наглый вор!» В висках болезненно заколотило. Этот голос был холодный, словно сама смерть. В сознании все помутилось, перед глазами плыло. «Обита! Обита!» – вернул меня в чувство Джирайя. «Ты как?» «Нормально», – ответил я, собравшись силами. «Нам нужно, чтобы вы завершили печать, иначе эта сила вырвется». «Я понял». Мои ноги словно проскальзывали по полу, но сконцентрировав в них чакру, шаг за шагом я приближался к столу. «Вор, вор, вор!» Все громче отдавался в голове голос. Дойдя до места, я начал складывать ручные знаки, которые скопировал с помощью Шарингана. Завершив их, я собрал всю чакру, что была внутри меня, и направил в печать. Письмена вновь двинулись вперед,
Подоспевший Минато-сенсей тоже приложил усилия и ускорил процесс. Голоса в голове стали слегка ослабевать. Когда символы добрались до замка Аками, последовала вторая вспышка фиолетового цвета. Символы, словно клеймо, впечатались вокруг первоначальной печати. «Джирайя-сенсей, пора!» – крикнул Минато. «Понял!» После этого великий Санин оттолкнулся от пола и в 2 прыжка оказался рядом с нами. На его пальцах образовались небольшие пылающие письмена. «Печать 5 элементов!» – крикнул он, упирая их в живот Аками. Послышался звук шипения. Даже невооруженным глазом можно было заметить, как чакра вырывается из руки жабьего мудреца. Я великий Санин, и не дам какой-то сраной печати меня победить!» – процедил он, стискивая зубы. Последовала третья и окончательная белая вспышка. Волна энергии разошлась, раскидывая нас в разные стороны. Меня резко впечатало в стену. В глазах все помутнело. Я потерял сознание. Когда я открыл глаза, рядом со мной были Минато и Джирайя. Они с беспокойством осматривали мое тело на наличие повреждений. «Обита, слава богам, ты в порядке!» – воскликнул учитель. Я же говорил, что этот парень не так прост!» – радостно воскликнул Джирайя. В голове слегка гудело, но я смог выдавить из себя подобие улыбки. Поднявшись на ноги, я резко перевел взгляд в сторону стола. «Все прошло успешно, не переживай», – опередил мой вопрос Санин. «То есть теперь мы вне опасности?» На данный момент да. Наши печати смогут еще какое-то время сдерживать разрушение того замка. Но это не полное решение проблемы». «Черт!» – процедил я, ударяя ребром кулака по стене. «Не переживай, Обита!» – утешил меня Минато-сенсей, положив руку на плечо. «Ты отлично справился. Остальное предоставь мне и Джирайя-сенсею». «Но, учитель, я хочу помочь». «Знаю, но сейчас тебе нужно отдохнуть. В любом случае нам необходимо продолжать поиски». «Вы правы». «Кстати, Минато, я совсем не горю желанием опять бегать по этим коридорам. Возраст уже не тот. Ха-ха». «Я вас понял, учитель», – ответил Минато, улыбаясь. Взяв нас за плечи, Минато перенесся прямо ко входу в резиденцию Хокаге, после чего достал свой кунай из ствола дерева. «Мне нужно доложить господину Хокаге о результатах. Джирайя-сенсей, вы пойдете со мной?» Может быть, не сейчас. Уверен, у старика будет куча вопросов, на которые мне сейчас лень отвечать. Скажи, что я зайду к нему позже. Понимаю. Вы придете сегодня на ужин? Давно я не ел стряпню кушанное. Не могу же упустить такого шанса. Учитывая, что мой отпуск закончится преждевременно. Хочу хоть немного поесть домашней еды. Тогда будем вас ждать. Минато-сенсей слегка склонил голову в знак почтения и отправился доложить о результатах. Когда он ушел, я выдохнул, оперся о ствол дерева и скатился вниз, чувствуя усталость. Джирайя сел рядом и сказал: «Ты держался молодцом, Обита». «Только этого недостаточно. Мы так и не решили проблему», – буркнул я, слегка отклонив голову назад. Вот она юность. Вы так любите, когда проблемы решаются с наскока, что порой не понимаете. На некоторые вещи требуется время». Для меня эти слова звучали как-то нелепо, учитывая то, что я уже давно перешагнул отметку за 30 лет. Меня больше волновало то, что мы ограничились полумерами, хоть и эффективными. Более того, я убедился, что фуиндзюцу для меня все еще непостижимый предмет. Даже тех знаний, что мне дают профи в этом деле, не хватает для понимания самой сути этого направления. Я так и не приблизился к истокам, как мне посоветовал Арин. Что же я упускаю? Где ошибся? Так еще этот чертов голос. «Тебя явно что-то гнетет, я прав?» – спросил жабий отшельник, смотря на облака. «Можно и так сказать». «Боишься, что недостаточно силен?» «Да, я все еще ни черта не понимаю, как не стараюсь». Открою тебе секрет. Я тоже. Но вы же столько лет этому учились. И что? Выучить можно что угодно, а вот понять куда труднее. Даже у меня есть вещи, которые выходят за грань моего понимания. Сегодня, пожалуй, я впервые за долгое время поймал себя на мысли, что ничего не понимаю. Увиденное взбудоражило мой интерес и вызвало страх того, что я могу ошибиться. И знаешь, это здорово. Почему? Разве страх ошибки неверный путь ее совершить? И да, и нет. Конечно, если ты опустишь руки и будешь ныть какой-то беспомощный, то само собой провалишься. Но если соберешь волю в кулак, то обязательно найдешь ответы на свои вопросы. Главное
это твое стремление добиться своей цели. У тебя ведь она есть, Обита? Да. И какая же? Я хочу стать Хокаге, самым великим за всю историю, а еще защитить всех, кто мне дорог, как бы трудно ни было. Ха-ха-ха, что я ожидал от ученика Минато? Этим оптимизмом вы меня и восхищаете. Он посмотрел на меня и широко улыбнулся. Спустя пару минут молчания я решился спросить. Джирайя-сенсей, что такое? Мне сказали, что вы и Минато-сенсей ходили обучаться в деревню скрытого водоворота. Разве там не первоисточник всех знаний? О, кто тебе такое сказал? Минато-сенсей. Он всегда не договаривает в этом плане. Для него это больная тема. Из-за Кушины? Ага. Ее клан был фактически вынужден бежать после разрушения деревни. Ужасное событие. А насчет твоего вопроса, он и правда обучался у мудрецов, которые знали многие секреты. Но это были лишь остатки от былого величия клана. Те, кому удалось пережить те самые страшные дни. Мы никогда не были в самой деревне. Да и никто не рискнет туда ходить. Почему? Разве там мы бы не нашли ответы? Может и нашли, но говорят, что многие шиноби, которые пытались узнать тайны Узумаки, сгинули там. Духи клана оберегают это место от тех, чье сердце наполнено желанием наживы. Вы в это верите? Конечно. Я думаю, клан Узумаки даже смерть не остановит в попытке уберечь свои секреты от чужих глаз. Удивительный был народ. Сильный, честный, добрый. Эти люди стремились к миру, пытались спасти других, но самые лучшие из нас всегда становятся целью для зла. Вот как? Задумчиво прошептал я. Уж не думаешь ли ты отправиться туда, Обита? А с чего вы взяли? Я это по твоим глазам вижу. Огонь, который неутомимым пламенем горит внутри. Я знаю, ты готов на все, чтобы защитить это место, но лучше тебе туда не лезть. Почему? Иногда нужно уметь останавливаться. Несясь сломя голову, ты можешь упустить множество важных вещей. Вы знаете, что я не отступлю. Конечно же знаю, балда. Джирайя шлепнул меня по лбу. Я говорю о том, что если ты уж решился, то подумай, как это лучше реализовать. Не хватало, чтобы в погоне за своей целью ты дал дёру из деревни. Мне кажется, вы меня порой и вправду за дурака держите, буркнул я, потирая лоб. Возможно, но этим ты мне и нравишься. Когда надо, рассудителен, а в другой момент дурак дураком, словно дитё малое. Напоминаешь меня в юности. До вашего уровня извращенства мне еще далеко, сенсей. Учись, пока я жив. Это не комплимент. Так или иначе, мне пора. Завтра я покину деревню. Мне нужно решить пару назревших вопросов. Понимаю. Грустно ответил я. Надеюсь, ты помнишь о нашем маленьком обещании, не так ли? Я посмотрел в его глаза и молча кивнул. Самое главное помни, что ты в ответе за последствия, и для твоего же блага лучше, если твое вмешательство в те или иные вопросы пойдет на пользу этому миру. Я же буду внимательно следить за тобой. Как-никак ты ученик моего ученика. Великий Санин проговорил это холодно и даже отстраненно, будто бы предостерегал меня. Этой речью он напомнил мне сущность. Мое лицо непроизвольно скривилось. После своего монолога Джирайя испарился, оставляя меня одного наедине со своими мыслями. Теперь передо мной стоит действительно важная задача. Если я хочу освоить силу, способную помочь этому миру, мне предстоит совершить опасное путешествие к ее истокам. Однако Джирайя прав. Я не могу просто сорваться с места, какими бы благими мои намерения не были. Думаю, он имел в виду, что вся эта вылазка должна быть тайной для всех, ведь неизвестно, насколько опасными могут оказаться знания, если мне удастся их добыть. Видимо, сейчас только и остается, что ждать подходящего случая. Будьте уверены, Минато-сенсей, учитель Джирайя, я обязательно найду способ, как спасти Коноху и ее жителей. Клянусь вам. Джирайя, как и обещал, вскоре покинул деревню. Среди джоунинов прослеживалась суета. Даже Минато-сенсей был озадачен. Пока многие недоумевали, что же происходит, я осознавал, в Конохе в скором времени произойдет смена власти. Для меня это значит приближение к возможным ужасным событиям, которые и я пытаюсь предотвратить. Продолжение следует.